Здесь о том, что надо относиться более пофигистично ко всем тем, кому ты не понравился. Лирика такая коротенькая. Три строфы, три, да. Забудь о всех, кому ты не по нраву, махни рукой на них. Не всякий любит острую приправу и острый стих. Стремись к звезде таинственной, далекой, на землю не смотри, и будет тяжко на горе высокой. Держу пари, один терпи, одна не разрыдайся, другой не может выполнить задачи, стоящих перед львом, не перед зайцем. Крепись, не плачь, крепись, не плачь, крепись, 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 не плачь, крепись, не плачь, крепись, не плачь, крепись, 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 не плачь, крепись, вот. Счастье с трудом достается, слабым легче дается оно. Там, где слабый бревном надорвется, сильный крепче обнимет бревно. Слабый бросит труды, загуляет, я устал и покинет поля. Сильный лень себе не позволяет, смотрит прямо, идет не юля. Сильный чувствует боль от бессонниц, но встает, лишь забрезжит рассвет. Держит голову прямо, не клонится и не ноет без вкусных котлет. Сильным счастье с трудом достается, слабым легче дается оно. Сильный трудится, нитка придется, и не падает веретено. Слабый счастлив недолго бывает, не удержит ленивой мечту. Все, что с легкостью он обретает, превращает затем в пустоту. Сильным будь и трудись над мечтою, стержень крепкий внутри сколоти, и беда обойдет стороною. Легче слабую жертву найти. Сильным счастье с трудом достается, слабым легче дается оно. Там, где слабый бревном надорвется, сильный крепче обнимет, крепче обнимет, крепче, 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 крепче обнимет бревно, бревнышко.